Кава на вище продовжує свою роботу. Наступний гість нашої студії, студент Броцлавської політехніки Антон Рожко. І з ним ми поговоримо про особливості вступу до європейського вузу, відмінності в побуті європейського та українського студентства, та про особливості навчання в Польщі. Антон, вітаємо в на нашій студії. Привіт, Настя. Антон, розкажи, будь ласка, чому взагалі ви не виступати до, до не вступати до Польщі і чому не надав перевагу українським вишам? Ну, это было давно, еще в 10 классе. Я смотрел телевизор, и по телевизору шла программа про Терас Росов. Терас это программа, которую делает мэрия города Вроцлава, это в котором я учусь. Эта программа помогает студентам с Украины. Она то есть, берет от них документы и отсылает в вузы Вроцлава. И то есть, таким образом они помогают украинским студентам поступить в вузы Вроцлава. Ну и я решил попробовать отослать документы, посмотреть и как-то отослал документы, ну и забыл. А потом через некоторое время мне пришло, что они приглашают меня посмотреть в Роцлав на адаптационный курс. И надо было там сдать язык на уровень B2. Ну и я как-то так загорелся, уже украинские вузы у меня отошли на второй план. Ну и как-то я так видел уже цель в Роцлав и так целенаправленно уже шел к ней. Насколько вообще была важная процедура вступа до Вроцлавского вуза? Ну, процедура поступления в каждый польский вуз. Я общаюсь, у меня много друзей учатся в Варшаве, учатся в Познане. во всех польских вузах одинаковая. Она не очень тяжелая. В принципе, документы нужны те же, что и в украинские вузы. Поступить в польский вуз не тяжело. Для этого нужно знать какие-то минимальный польский язык, минимальный уровень. Ну и в принципе пакет документов, там перечень на любом сайте вуза есть. Э, тяжело учиться. То есть поступить может каждый, это без проблем, они берут всех. Там нет каких-то, то есть нет каких-то основных критериев должен, а вот потом уже тяжело учиться. Сам процесс учебы тяжелый. Не я в знаю, смысле. что перед ступом до Польши ты виду мовный курс, uh, тривали час. да, Чи, да. То, скажем, приїхал, значит, ты первый uh час -huh. приехал, знаешь, какой-то ты сразу там влився в середовище? Ну, я учил в Черкасах один год польский. Не так интенсивно, но учил. А потом, когда приехал, не так было сложно, потому что язык очень похож на наш. То есть не было никаких супер тяжелых, что не понимал. Говорил иногда на украинском, они понимают. То есть нет каких-то там супер в чем мы заходили на общение в Польше, в но в Украину? Ну, первое, наверное, это Польша находится в Евросоюзе, и это можно путешествовать в любую страну Европы. И много студентов приезжает также к нам учиться. То есть это своего образа такая интеграция между студентами Европы. Мы общаемся, они делятся каким-то опытом с нами, мы с ними. Они приезжают к нам, мы ездим к ним. Ну и еще преимущество Польша в последнее время очень хорошо развивается экономически. То есть идет рост, есть перспективы. Ты успешно закинчил Черкасский начальный заклад, Черкасский гимназию. Да. А чьи допомогал тебе, скажем, та база, которую ты отримал заработка начальник, скажем, в украинской школе для продолжения скажем, для отрывания освіти у Вростове? Чи была она достаточно фундаментальной, чтобы угу. в достаточно перспективном успешном УЗИ, что почувствовать себя как видно. Ну начну с того, что польские студенты учатся на один год э, больше нас, то есть у них школа это 12 лет, они 11 и идут они в школу в 7 лет, то есть всем моим одногруппникам, когда мне было 18, им было по 20 э, и как бы на первом курсе я не чувствовал какое-то, что я там у меня нету никаких-то недостачи, то есть базовое, что получаем и здесь, будет полностью хватать, то есть если здесь ты хорошо учился Получаю какие-то базовые знания с математики, с физики, этого вполне достаточно. Не знаю, какая книфа, будь теней, а говорить про то, те, что техническая освіта в Україні, вона на рівні вища, ніж технічна освіта, скажімо, в Європі. Mm -hmm. А твоя спеціальність з обдівництва. Mm -hmm. Ти можеш постувати, відкрити той факт і що зараз скажеш на це? Ну, по поводу выше не выше, я не знаю, ну, по поводу того, какой уровень в Польше, то есть Уровень идет во всей Европе, то есть образование. Как мы учимся на строительстве, мы учим, нас учат строить, мы строим по Еврокоды. То есть в строительстве есть Еврокод, который в той же Испании, Португалии, Германии будет один в один. То есть не может студент немецкого вуза строить по-другому, как мы, потому что вся Европа строит то есть одинаково, по одному коду. Все у нас, например, передовые технологии, очень много лабораторных, где мы смотрим нас, нам показывают какие-то интересные вещи очень много у нас таких м кружков которые организовывают студенты вот я например учусь на строительстве и у нас есть кружок как бы там но ну, это не кружок это самоорганизация можно сказать и они устраивает какие-то походы, экскурсии на непосредственно строительство. Вот последний раз мы были, это был строительство самого большого торгового центра в Польше, и у нас была группа студентов, и мы ходили и непосредственно общались, то есть идет практика. Вот, насколько я знаю, в Украине больше идет упор на теорию, тебе там на лекциях рассказывают, а в Польше у нас больше практику, то есть мы непосредственно выходим на строительство и нам показывают управляющий нам рассказывает, что то да как, что какие-то процессы, что тяжело, что настройки легко и таким образом. И как оно студентское життя польского студента? Ну, как говорят польские студенты, студия это не только наука, что переводится как учебный процесс, это не только наука. И вот у нас каждый год проходит мероприятие под названием Ювеналия. Это когда мэр города Евроцова полностью передает ключ от города студентам, то есть студен... город находится под властью студентов целый определенный промежуток времени. В этом году это будет 10 дней, потому что политехники исполняется 70 лет в этом году, и это будут такие гуляния, когда в первый день устраивают маскарад, то есть полностью выходит 100 тысяч студентов, учатся 100 тысяч студентов на улице Вроцлава в разных костюмах, костюмы абсолютно разные. Все там всякие прикольные костюмы, ну и мы идем такой ходал у нас по городу и приходим на территорию общежитий Вроцовского политехники. Эта территория полностью ограждена, и туда могут выйти только студенты. И вот студенты входят, и там у нас проходят празднования, концерты, всякие конкурсы. И каждый факультет, как отличает факультеты, у каждого факультета есть своя футболка. И в футболке идут черноцветные, на ней эмблема твоего факультета. То есть у каждого факультета своя футболка, можно отличить их то свой факультет, а кто не свой. А, ви навчаєтеся в одному з найпрестижніших європейських вузів і там запрочно навчається багато представників з різних країн. Чи е э, легко знайти спільну мову, наскільки загальгі вдається порозумітися? Угу. Mm е, -hmm. e, ну, вообще, язык всегда легко найти. У нас е э, приїжджає багато студентів по програмі Erasmus Леонардо да Винчи, поэтому мы к ним ездим и общий язык легко, то есть мы общаемся, все знают английский, и, кстати в Европе английский знают все, уже как бы не обсуждается, там знаешь английский, не знаешь, то есть на, уже на работу, когда идут требования, там уже пишут конкретно уровень английского, который ты должен знать, потому что много компаний в Европе, они идут как на всю Европу, поэтому английского, без английского никак. Как часто удается бывать в Украине? Ну, домой я езжу три раза где-то в год. Ну и плюс летние каникулы. У нас есть осенние каникулы, зимние и весенние. И летние каникулы. Yes. Учеба там начинается с сентября, а заканчивается в июне. Чуть-чуть не так, как в Украине. Зачем украинским там в Далекой Польше сумоешь наибольше? Самое больше, наверное, за семьей. За семьей, за друзьями, за близкими. Більшість студентів, які закінчують європейські виші, в подальшому не планують повертатися до України. Які твої плани в цьому розрізі питання? Ну как я не исключаю повернутися на Україну, тому що тот багаж знань, та практика, которую я можу получить там, я з цим багажом знаний могу очень много реалізувати в Україні. Тобто я буду нужен в своей стране. Що ж, дякуємо тобі за відверту розмову. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був студент Вроцлавської політехніки Антон Рожко. Дякуємо, что були з нами.